Влада анексованого Криму жорстко обмежує свободу слова на півострові, переслідування та залякування журналістів, напади на змі, нав'язування російської пропаганди. Опійно. Так охарактеризували стан свободи слова у Криму правозахисники. і Журналісти, які виїхали з півострова через утиски нової влади, захисники свободи слова констатують що з приходом Росії на півострів не залишилося жодного незалежного змі. журналісти, які продовжують говорити правду, змушені працювати підпільно ризикуючи влад. власним життям. В неугодных СМИ в Крыму и так было всегда как бы, немного, потому что независимых не партии, не партий регионов, там или российским каким-то изданиям было и так немного. И вот этих вот немногих журналистов их просто вытолкнули за пределы информационного как бы поля. Их им просто нет доступа и нет там, возможности задавать те же вопросы. Да, мы можем сейчас писать только вот о том, что происходит там априори, ну, как бы за границами. А поскольку убрать интервью чиновникам можно только по согласованию с управлением прессы, то 28-летний журналист Антон Сенченко, который, которого начальник управления застал за тем, что он разговаривает с чиновником, берет у него интервью, а он его не согласовал с ним, он был, интервью было прервано, журналист был с позором изгнан из здания администрации. Это привело к приступу острого панкреатита, и 28-летний парень просто умер.